Добрый день, меня зовут Рулькевич Татьяна Евгеньевна, я врач-педиатр, гастроэнтеролог, нутрициолог. Мы продолжаем изучение цикла тем длительный кашель у детей. Сегодня у нас 7-й день вебинара. Ранее мы разобрали 6 причин длительного кашля у детей, а именно заболевание органов, гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, заболевание сердца, лемблиоз, аскаридоз, коклюш. Сегодня у нас 7-й день. Респираторный микоплазмоз у детей как возможная причина длительного кашля. Назначение микоплазм пневмония в развитии пневмонии и острых респираторных инфекций на современном этапе. Внебольничная пневмония является одной из актуальных проблем современной педиатрии. По данным ВОЗ, воспаление легких является главной причиной детской смертности во всем мире. Пневмония занимает первое место в структуре летальности от инфекционных болезней и 6-е место среди всех причин летальности в Российской Федерации. Частота развития пневмонии зависит от времени года. Наименьшая заболеваемость внебольничной пневмонии приходится на июль-сентябрь, после чего в октябре-декабре начинается рост заболеваемости, которая достигает максимума в январе-апреле. Возбудители пневмонии могут быть различные бактерии, вирусы, атипичные микроорганизмы, грибы, реже паразиты. Наиболее частым возбудителем внебольничной пневмонии являются стрептококкус пневмония, гемофилус инфлюенза, микоплазма пневмония. Вирусы также играют значимую роль в формировании пневмонии у детей, но в большинстве случаев они выступают в роли копатогенов, являясь фактором, способствующим инфицированию нижних дыхательных путей бактериальной флорой. Этиология пневмонии во многом зависит от возраста пациента. У детей первого месяца жизни наиболее часто пневмонии вызывают стафилококкус ауреус, стрептококкус агалактице, а также возможно развитие внутриутробных пневмоний вирусной этиологии. Это связано с наличием новорожденных пассивного материнского иммунитета, стрептококкус пневмония и гемофилус инфлюенза. После 4-6 месяцев жизни ребенка роль данных возбудителей начинает возрастать, и до 5-6 лет они играют ведущую роль в этиологии внебольничной пневмонии. Среди детей школьного возраста ведущим возбудителем пневмонии является микоплазма пневмония. Микоплазма пневмония была первым открытым возбудителем атипичной пневмонии. В 1942 году Итон выделил из мокроты большой больного агент размером 180-250 нанометров. Данный микроорганизм начали называть агентом Итона, и только в 1963 году была доказана причастность данного представителя к семейству микоплазм. Он был назван микоплазмом пневмонии. Микоплазма пневмония занимает промежуточное положение между вирусами, бактериями и простейшими, являясь мембранно-ассоциированным микроорганизмом. Можно сказать, что это уникальный клеточный паразит, способный к самостоятельному делению и к длительной персистенции в клетках эпителия, лимфоглоточном кольце, тем самым способствуя сенсибилизации организма и утяжеляя течение неспецифических заболеваний респираторного тракта. Это мелкие полиморфные микроорганизмы, которые вместо клеточной стенки имеют трехслойную цитоплазматическую мембрану. Данная особенность объясняет природную устойчивость этого возбудителя к бета-лактамам, механизм действия которых основан на подавлении синтеза клеточной стенки возбудителя. Микоплазма пневмония малоустойчива к различным факторам окружающей среды. Высушивание на воздухе приводит к гибели возбудителя. Микроорганизм не растет на питательных средах достаточной влажности, погибает при воздействии высокой температуры, ультрафиолета, ультразвука, чувствителен к изменениям pH. Клинические особенности и методы диагностики микоплазменной пневмонии и других форм респираторного микоплазмоза. Термин атипичная пневмония был предложен в 1930 году в противоположность классической пневмококковой пневмонии. В настоящее время установлено, что атипичная пневмония наиболее часто вызывает внутриклеточные инфекционные агенты. К ним относятся микоплазма пневмония, хламидия пневмония и другие.
Отличительные признаки. При развитии атипичной пневмонии самочувствие больного практически не страдает. Отмечается несоответствие общего состояния больного с физикальными данными и обширным поражением легочной ткани. Отмечается более легкое течение пневмонии. Дыхательная недостаточность, по данным некоторых авторов, формируется крайне редко. При заболевании не определяется признаков консолидации легкого. Выделяется небольшое количество мокроты или же она вовсе отсутствует. Могут развиваться различные внелегочные проявления. У большинства пациентов детского возраста в динамике заболевания кашель усиливается и носит пароксизмальный коклюшеподобный характер. Имеет особо низкий тембр, может быть небольшое отделение слизистой мокроты, иногда слизисто-гнойного характера, крайне редко с примесью крови. Но в отличие от коклюша, формирование репризов не отмечается. При микоплазменной пневмонии характер коклюша можно объяснить частым развитием синдрома трахеобронхиальной дискинезии. Данный синдром характеризуется приступообразным, непродуктивным, грубым кашлем низкого тембра. Иногда во время кашля может возникнуть чувство нехватки воздуха. Данная симптоматика наиболее часто развивается в ночные часы в положении лежа, поэтому больные вынуждены засыпать сидя. В основе формирования данного синдрома лежит патологическая подвижность мембранной части трахеи. Развитие трахеобронхиальной дискинезии. При аскультации могут выслушиваться сухие или локальные влажные хрипы. Для микоплазменной пневмонии характерна диссоциация клинико-лабораторных данных. Могут выявляться нормальные показатели периферической крови и слизистая мокрота при достаточно высокой лихорадке. Выраженная слабость при субфебрильной температуре. Течение микоплазменной пневмонии в большинстве случаев не бывает тяжелым, дыхательной недостаточности не формируется и не требуется госпитализация. Вследствие данной особенности микоплазменной пневмонии часто называют walking пневмония, ходячая пневмония. Благоприятное течение и прогноз при данном заболевании отмечается во всех возрастных группах, но у детей до 5 лет микоплазменная пневмония имеет более тяжелое течение, нежели у старших детей, за счет выраженной дыхательной недостаточности. Кроме того, у детей с фоновой патологией, такой как иммунодефицитное состояние, серповидно-клеточная анемия, тяжелое сердечно-легочное заболевание, синдром Дауна, также может развиваться тяжелое течение пневмонии. Поражение центральной нервной системы при микоплазменной инфекции относят к внелегочным проявлениям респираторного микоплазмоза. Доказано, что микоплазма может как осложнять течение неврологических заболеваний другой этиологии, так и являться самостоятельным агентом, приводящим к поражению центральной нервной системы. Роль микоплазмы доказана путем выделения ее из спинномозговой жидкости, а также при аутопсии ткани головного мозга. Описаны менингоэнцефалиты, серозные менингиты, поражение периферических отделов центральной нервной системы, черепно-мозговых нервов. Внелегочные проявления микоплазменной инфекции. Кожные проявления в виде макулезной, пятнисто-папулезной или везикулезной сыпи. Определяются авто- и конъюнктивит. Может развиваться миалгический синдром, наиболее часто боли в мышцах спины и бедер, а также атралгический синдром, синдром, напоминающий ревматическую атаку. Поражение желудочно-кишечного тракта, тошнота, рвота, изменение стула, возникновение аутоиммунных ревматоидных заболеваний, поражение со стороны сердца, развитие перикардитов, миокардитов, сердечной недостаточности, факторы развития персистирующей бронхиальной астмы. Итак, мы разобрали очередную причину длительного кашля у детей, причина, которую я выделила сама на основании своего опыта работы. Желаю каждому чувствовать себя здоровее с каждым днем. Берегите себя и своих близких. Всего доброго, до свидания. Жду комментарии под этим постом. Буду рада ответить каждому. До свидания.